Okay. Om Jnana Timarandasya Jnananjana Shalakaya Chaksuran Militanyena Tasmai Shri Gurave Namaha. Namo Vishnupadaya Krishna Pristaya Bhutale Srimate Bhakti Vedanta Swami Niti Namane. Namaste Sarasati Devi Kauravani Precharine Nirvishesha Shunyavadi Paschatya Deshatarine Vanchakaupatarubhyascha Kripa Sindhubhayevacha Patitanam Pavanebhyo Vaishnavibhyo Namo Namaha. Jai Shri Krishna Chaitanya Prabhu Nityananda Shri Advaita Gadadhar Shri Vasadi Gaur Bhaktavinda. Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. So we're beginning chapter 1 this morning, entitled Characteristics of Pure Devotional Service. So, Tatyana, you want to begin reading? Yeah. Okay, go ahead. The first paragraph, yeah? Yeah. В третьей песне Шримад Бхагаватам 29.12. Шрила катает свою мать. Вот следующую характеристику чистого преданного Божьего. Дорогие друзья, не слышно ничего. У кого-то еще включен микрофон, и поэтому идет какое-то сильное эхо. Проверьте, пожалуйста, микрофоны, дорогие вайшнавы. Спасибо. В третьей песне Шримад Бхагаватам 29.12.13 Шрила Капиладева, наставляя свою мать, дает следующую характеристику чистого преданного служения. Дорогая мать, умы моих чистых преданных, свободных от желаний, материальных благ и эмпирического философствования, настолько поглощены служением мне, что им никогда не приходит в голову просить о чем-либо ином, кроме возможности заниматься этим служением. Они не просят даже о том, чтобы жить вместе со мной в моей обители. When this book came out, The Nectar of Devotion, at that time, we didn't have the Srimad Bhagavatam, third canto. It hadn't been printed. Prabhupada hadn't completed the translation. И когда уже была эта книга «Нектар преданности», у нас все еще не было третьей песни Шримад Бхагаватам. То есть Шрила Прабхупада еще не закончил перевод. Yeah, Шрила Прабхупада wrote his book «Nectar of Devotion» very early in the movement. It was like 1970 or something, 69 even, when the book came out. So at that time there were very few volumes of the Bhagavatam. И в самом начале движения, это были где-то 1969-70-е годы, Шрила Прабхупада уже написал «Нектар преданности», но было всего лишь несколько томов Шримад Бхагаватам. So I remember when I joined the movement, I was reading this and I had no idea who is Lord Kapila, who's Kapila Dev. I didn't know anything. Who is this? И когда я только присоединился к движению, я понятия не имел, кто такой Господь Капила. Anyway, Lord Kapila, this is third canto Srimad Bhagavatam, 29th chapter. The actual descriptions, pastimes of Lord Kapila begin chapter 25 and go up to the end of the third canto, chapter 32, all Lord Kapila taught teaching Devahuti Sankhya Yoga. И
Господь Капила, это третья песня Шримад Бхагаватам, где рассказывается о деяниях Господа Капилы, и его описание о нем начинаются в 25 главе и заканчиваются в 32 главе третьей песни Шримад Бхагаватам. Это наставление, которое он дает своей матери Девахути. So Rupa Goswami wrote this book, he gave a lot of references, he quoted a lot of different scriptures to establish devotional service, the nature of devotional service. И когда Рупа Госвами писал эту книгу, он ссылается на многие книги, чтобы установить природу преданного служения. So here in this very first paragraph, Prabhupada has quoted Lord Kapila, describing the characteristics of pure devotional service. И здесь в самом первом абзаце данной главы Шрила Прабхупада приводит цитату изречения Господа Капилы, в которой описывается чистое преданное служение. And you can see in this description, Lord Kapila is saying how the devotees, the pure devotees, they have no desire for any kind of benefit, either material or philosophical, like liberation. И здесь как раз и говорится, что чистый преданный не имеет никаких желаний, каких-либо благ, включая как материальные, так и какие-то философские, эмпирического философства, не включая освобождение. They're so busy, they're so much active in the service of the Lord. Their minds are so much absorbed in the service, they can't even think of asking him for anything. И преданные настолько заняты служением Кришне, настолько поглощены его, их мысли поглощены этим, что им просто некогда о чем-либо еще просить Господа. The only desire is that they can be engaged in that service. They simply want service to Krishna. It's more satisfying than any other thing. Единственным их желанием является желание служить Кришне. Это то, чего они желают больше всего. They do not even want to go and live in the Lord's abode with him. They do not even care about going to live with him in his own home, in his own abode, in the kingdom of God. И они даже не беспокоятся о том, их не волнует то, чтобы вернуться к Богу и жить рядом с ним в его царстве. You know, we often find devotees coming to Krishna consciousness, they're very eager, they just want to get out of this material world, they just want to, oh yeah, just let me go back to Godhead. I just want to go back to Godhead. И мы часто видим такую ситуацию, когда преданные приходят в движение сознания Кришны, то единственным его желанием является вернуться домой к Богу. But Rupa Goswami has selected this verse where the devotees don't even desire to go and live with the Lord. И Рупа Госвами выбрал этот стих, в котором говорится о том, что преданный даже не желает отправиться к Богу и жить с ним. Because for the pure devotee, there's something greater than just living with the Lord, and that is to be engaged in the service of the Lord. Потому что для чистого преданного есть что-то более важное, более существенное, чем проживание рядом с Господом и важный момент заключается в служении Господу. So developing that taste for devotional service, this is something which we all want to aspire for. И единственное, что мы хотим развить, чем хотим воодушевиться, это развитие вкуса к преданному служению. But we should think that this just to be engaged in the Lord's service, doing service, some practical service for Krishna. Maybe hearing, maybe chanting, maybe cleaning the temple, but what something which we can do, which we can say, I'm doing this for Krishna. И мы хотим лишь быть вовлеченными в преданное служение Кришне,
Возможно, это будет слушание или воспевание, а возможно, мытье полов в храме. Все то, что мы можем назвать, что да, я вовлечен в служение Кришне, я делаю это для Него. And when we're really engaged in Krishna's service, we can feel that satisfaction. We just feel so blissful. We feel so satisfied. И когда мы действительно вовлечены в служение Кришне, мы чувствуем это удовлетворение, эту милость, которая льется на нас. And it's because of that pleasure of service that many of us just gave up everything and became devotees, and became full-time devotees in Krishna consciousness. И из-за этого ощущения удовлетворения от служения многие из нас становятся преданными, полноценными преданными, которые заняты служением весь день. So go ahead, read a little bit more. Существует 5 форм освобождения. Стать единым с Господом, жить с Верховным Господом на одной планете, иметь такой же облик, как у Господа, наслаждаться теми же богатствами, что и Господь, и войти в число приближенных Господа. Преданный не желает ни одного из этих 5 видов освобождения, не говоря уже о материальных чувственных наслаждениях. Любовное служение Господу само по себе приносит ему полное удовлетворение. Такова отличительная черта чистой преданности. So this is also stated in Srimad Bhagavatam in the same chapter by Lord Kapila, telling his mother that this liberation, this idea of liberation, the 5 different kinds of liberation, it's not so important for a devotee. И это опять-таки цитата из той же песни Шримад Бхагаватам, где Господь Капила говорит, что эти 5 форм освобождения не являются важными для преданного. But we do see sometimes Srila Prabhupada definitely does encourage devotees to go home, to go back to Godhead. I told before, I think, how one devotee woman, she was a book distributor, and she was saying to Prabhupada, I just want to come back and distribute your books, Prabhupada. Prabhupada does encourage or does not? He does. He does. И Шрила Прабхупада воодушевлял преданных возвращаться. И я рассказывал, кажется, эту историю, когда одна матаджи занималась распространением книг, и она сказала, Прабхупада, я снова хочу вернуться сюда, чтобы снова распространять ваши книги. So the devotee lady was saying, you know, I'll just come back, I want to come back and pray to Krishna, I can come back to distribute your books. But Prabhupada said to her, he said, oh, that's okay, you can just go back to Godhead. И эта женщина, матаджи, сказала, да, я хочу вернуться сюда опять к вам на землю, чтобы снова распространять книги, которые вы пишете о Кришне. Но Шрила Прабхупада сказал, нет, просто возвращайся к Богу. So, anyway, here in this particular section of Srimad Bhagavatam, Lord Kapila Dev was telling his mother the devotional service itself is so attractive that the devotee doesn't worry about liberation. И в этом отрывке, в этой главе Шримад Бхагаватам, в 3 главе, Господь Капила говорит своей матери, что преданное служение настолько привлекательно, что преданный даже не желает освобождения. Yeah. Liberation is always there for the devotee. If he wants, if Krishna wants him to take liberation, the devotee can take it. И для преданных освобождение всегда возможно. Если Господь хочет, чтобы преданный освободился, то он легко может забрать его. But the point is that the devotee should be satisfied in serving Krishna. Но смысл в том, что преданный должен быть удовлетворен в служении Кришне. We have to control our mind. We have to feel that pleasure in doing devotional service. Мы должны контролировать свой ум, должны чувствовать удовлетворение в служении Кришне, в преданном служении. Read the next paragraph.
В этих словах Капиладевы, приведенных Шримад Бхагаватам, изложена точка зрения чистого преданного и дана начальная характеристика преданного служения. Рупа Госвами описывает преданное служение более подробно, сопровождая свое описание ссылками на различные писания. Он говорит, что чистое преданное служение имеет 6 отличительных черт. Первое. Чистое преданное служение немедленно избавляет от всех видов материальных страданий. Второе. Чистое преданное служение благотворно для всех. Третье. Чистое преданное служение само по себе приносит человеку трансцендентное блаженство. Четвертое. Чистое преданное служение достигается очень редко. Пятое. Те, кто занят чистым преданным служением, смеются даже над освобождением. Шестое. Чистое преданное служение – единственное средство привлечь Кришну. Кришна всепривлекающий, но чистое преданное служение привлекает даже его. Это значит, что чистое преданное служение, являясь внутренней энергией Кришны, обладает даже большей трансцендентной силой, чем он сам. Okay, so these 6 different characteristics are given to us in relation to different levels of devotional service. Эти 6 различных отличительных черт даны нам в соответствии с разным уровнем преданного служения. Basically, there are 3 levels of devotional service: sadhana bhakti, bhava bhakti, and prema bhakti, or devotional service in practice, devotional service in ecstasy, and devotional service in love of God. И обычно нам дают 3 основных базовых понимания преданного служения. Это садхана бхакти, бхава бхакти и према бхакти. Это преданное служение и практика, преданное служение в экстазе и преданное служение в любви Господа. So characteristics 1 and 2, that pure devotional service brings immediate relief from all kinds of distress and the beginning of all auspiciousness. These are the characteristics which are immediately perceived by sadhana bhakti, devotional service in practice. First 2? Yeah. И первые 2 отличительные черты. Чистое преданное служение немедленно освобождает от всех видов материальных страданий. И чистое преданное служение благотворно для всех. Эти характеристики немедленно мы обретаем, как только начинаем заниматься садхана бхакти, преданным служением и практикой. Okay, so then there are 2 more characteristics in relation to bhava bhakti, and then the final 2 in relation to prema bhakti. Следующие 2 отличительные черты связаны с бхава бхакти, и последние 2 с према бхакти. Characteristics number 3 and number 5 are in relation to bhava bhakti. Характеристики номер 3 и номер 5 связаны с бхава бхакти. And 4 and 6 describe prema bhakti. А 4 и 6 описывает према бхакти. So Krishna is all pure devotional service, checks even him. So the point is made that it is service to Krishna which is more attractive even more than Krishna, and Krishna himself is attracted to devotional service. И смысл в том, что чистое преданное служение гораздо более привлекательно, чем сам Кришна, и Кришна гораздо больше привлекается преданным служением. And the reason why this devotional service is so attractive is described here, mentioned here, because it is Krishna's internal potency. И причина, по которой преданное служение более привлекательно, чем Кришна, здесь описывается как то, что оно является внутренней энергией Кришны. So we should understand the nature of devotional service, how it's a very powerful, pure spiritual activity. И мы должны понимать природу преданного служения, насколько оно могущественно, чисто
и насколько это могущественная, чистая и духовная деятельность. But often we do not always, we often we don't appreciate it. We become, you know, because we're given the opportunity, we become contemptuous, we minimize it. И очень часто мы на самом деле не ценим это. Contemptuous, what does it mean? We say, oh, this is nothing, this is just, you know, run it down, we criticize it. И очень часто мы не ценим преданное служение, мы обесцениваем его суть и минимизируем все его плоды. We don't realize devotional service is the highest thing. We've been given such a wonderful opportunity. И мы не понимаем, насколько преданное служение является удивительной вещью, а насколько мы обладаем, какой удивительной возможностью мы обладаем. So we can see this book, Nectar of Devotion, that this book is actually written for new neophyte devotees like us. You know, we're not really great devotees. We're very new, we're very neophyte, we're not coming from the culture. So Rupa Goswami is introducing the subject to us. И на самом деле эта книга «Нектар преданности» написана для преданных неофитов, а именно для нас. Мы не выросли в этой культуре, мы ничего не знаем о преданном служении, поэтому Рупа Госвами вводит нас в курс дела, представляет его нам. We're not born in the culture. We're not like from a Brahmana family or like devotee families. We're coming into the culture. We're new. So Rupa Goswami is describing the subject in a basic manner. И мы не родились в этой культуре, мы не вышли из семей браманов. И поэтому Рупа Госвами здесь нам описывает, мы только входим в эту культуру, мы новички здесь, и поэтому Рупа Госвами дает нам самые основы, базис. Okay, so we'll begin. Relief from material distress. Избавление от материальных страданий. В Бхагавад-гите Господь говорит, что человек должен оставить все прочие занятия и предаться ему. Господь также обещает, что защитит предавшиеся ему души от последствий всех их греховных действий. Шрила Рупа Госвами говорит, что наши страдания являются результатом греховных поступков, совершенных нами как в этой, так и в прошлых жизнях. Как правило, люди совершают грехи в силу своего невежества. Но невежество не может служить оправданием и не избавляет от необходимости страдать от последствий греховных действий. Греховные действия бывают двух видов – созревшие и несозревшие. Греховные действия, за которые мы страдаем в настоящий момент, называются созревшими. Многочисленные накопленные нами греховные действия, за которые мы еще не страдали, называются незрелыми. Скажем, человек совершил какие-то преступления, но еще не арестован за них. Однако, как только его уличат в них, ему не избежать ареста. Подобно этому, за одни наши греховные действия нас ожидают страдания в будущем. За другие же, уже созревшие, мы страдаем сейчас. Okay. So, Bhagavad Gita quoted. In the Bhagavad Gita, Krishna describes four kinds of reasons why people surrender to him. And one of them is distress. И в Бхагавад-гите Господь описывает четыре типа людей, которые предаются Ему, и одно из них является страдание. So, Prabhupada noted that, at least when in Prabhupada's time in America, when he went there, most of the people who came to Krishna consciousness came in distress. И Шрила Прабхупада отмечает здесь, что в те времена, когда он приехал в Америку, много людей присоединялись к движению сознания Кришны из-за страданий. We know there's a lot of distress in material life. We can suffer a lot. И мы знаем, что в материальном мире очень много страданий, от которых нам приходится терпеть большую боль. So we should understand the cause of our distress, the cause of our suffering,
that it's due, these are all reactions due to our sinful activities. И мы должны понимать причину наших страданий. Они приходят к нам из-за того, что мы совершали какую-то греховную деятельность. Это реакция на наши грехи. We're all sinful people. We've taken birth in this material world. So that indicates that we're all sinful. И все мы обычные люди, мы все родились в этом материальном мире, это значит, что все мы греховны. And the reaction for our sins is that we have to take another material body. И последствием наших грехов является то, что мы вынуждены принимать другое тело, новое тело. So we have sins which we've done in this life, at the present, and we have sins also from our past life. Есть грехи, которые мы совершили в настоящем, в этой жизни, и есть грехи, которые мы совершали в своих прошлых жизнях. A lot of sins coming from different places, sometimes from our family, some from our country, some from our community, not only our own sins, but the things we are connected with. И множество грехов приходит от нашей семьи, от нашей страны, от того общества, в котором мы находимся. То есть грехи связаны не только, имеют отношение только конкретно к нам, но и связаны с нашей семьей, страной или обществом. So the cause of, we do sinful activities because of ignorance. The root cause of all sins is ignorance. И мы совершаем греховные поступки из-за неведения. Неведение является корнем греховных деяний. Due to ignorance, we have desires for sinful activities. Would you repeat once again? Due to our ignorance, we have desire to perform sinful activities. Из-за невежества у нас есть желание заниматься греховной деятельностью. So Prabhupada describes here the two kinds of sinful activities. Some are mature and some are not mature. И есть два вида греховных действий. Одни из них являются зрелыми, а другие незрелыми. Right. The sins which we are suffering at this time are mature. И грехи, от которых мы страдаем уже сейчас, они являются созревшими. It may be in the form of our birth, that we're born in a unhealthy condition, our body is diseased. Это может проявляться, например, в том, как мы родились. Например, мы родились в каких-то нездоровых условиях, и наше тело больно. We may be born in a, or we may be in a situation where we are not able to get proper education. Возможно, мы находимся в такой ситуации, что у нас нет возможности получить должного образования. We may have serious economic problems. We're very, very poor. У нас могут быть какие-то серьезные экономические, финансовые проблемы. Мы можем быть очень бедны. We may not be very attractive, very physically attractive to others. Возможно, мы не очень привлекательны для других людей физически. So these are different reactions due to past sins. И все это является различными реакциями на прошлые греховные поступки. And these kind of things, these situations which are there, low birth, no education, no money, not good looking, these things are the reactions which come due to our sins. И все эти ситуации, болезни, бедность, отсутствие образования или отсутствие красоты, все это является последствием наших грехов. So these are mature reactions. Это уже созревшие реакции. But there's other sins, other sinful activities,
which are waiting for us, which are not yet mature. We haven't suffered for them yet. И есть другого рода реакции, которые еще не проявились, и мы за них еще не страдали. Prabhupada gives the example about the man who has done some crime. He hasn't been arrested yet, but at some point he may be arrested and then punished. И Шрила Прабхупада здесь приводит пример человека, совершившего преступление, которого еще не арестовали, но так или иначе его арестуют, и он получит свое наказание. So the same way with our activities. We're suffering for some of the activities, and there's other activities we haven't suffered yet, but in the future we will have to suffer for them. И то же самое происходит с плодами нашей деятельности. За какую-то деятельность мы уже страдаем, но есть та деятельность, за которую мы еще не страдали, и страдания придут к нам в будущем. Go ahead. Так возникает цепь греховных действий и вызванных ими страданий, заставляя обусловленную душу жизнь за жизнью мучиться за свои грехи. Сейчас она страдает в результате греховных действий, совершенных в жизни прошлой, и одновременно создает новые страдания, которые придут к ней в будущей жизни. Созревшие греховные реакции могут проявиться, например, в форме хронической болезни или преследования властей, в том, что человек рождается в деградировавшей семье, не получает никакого образования или очень уродлив. Okay. So we were just speaking these different reactions described here. И мы только что рассказали обо всех этих реакциях, которые упомянуты здесь. So that's the mature sinful reactions. То есть это созревшие реакции на наших греховных поступков. But we have to understand there's a chain of sinful actions waiting. There's more reactions waiting to come on us. Но мы должны понимать, что существует цепочка греховных реакций, и эта цепочка ждет, чтобы прийти к нам. Because we've been in this material world a long time. We've had many different bodies, we've taken birth many times, we've performed many sins. И поскольку мы были, что мы находимся в этом материальном мире уже очень долго, мы сменили очень много материальных тел и совершили очень много греховных поступков. And some of the sins which we are doing now in this life, we'll get the reactions in the next life. И некоторые греховные поступки, которые мы совершаем сейчас в этой жизни, плоды этих деяний придут в следующей жизни. Some we may get immediately, we may get in this life, but there may be other reactions that may take longer to come, maybe the next life. И некоторые плоды наших греховных действий приходят незамедлительно сейчас, но некоторые из них требуют созревания, требуют некоторого времени, и реакции на наши греховные поступки придут в будущем. Go ahead. Сейчас мы страдаем от последствий греховных поступков, совершенных в прошлом, а в будущем нам придется страдать за наши нынешние греховные действия. Но все последствия наших грехов мгновенно устраняются, как только мы принимаем сознание Кришны. Доказательство этого Рупа Госвами приводит стих из 11 песни Шримад Бхагаватам 14.19. Это одно из наставлений Господа Кришны Удаве. Дорогой Удава, преданное служение мне подобно огромному пламени, которое способно поглотить любое количество дров. Имеется в виду, что преданное служение в сознании Кришны способно сжечь дотла все наши грехи, подобно пламени костра, которое может сжечь дотла любое количество топлива. Например, в Гите Арджуна считал, что сражаться – грех, но тем не менее, выполняя волю Кришны, принял участие в битве. Таким образом, сражение превратилось для него в преданное служение, и потому он не навлек на себя этим никаких греховных реакций. So hearing about the sinful reactions coming on us, we'll naturally be worried, what can we do to get relief from these sinful activities? И слушая о том, что какие последствия могут прийти за наши греховные поступки, мы, конечно, беспокоимся о том, как же можно избавиться от этих последствий, как устранить их.
So Srila Prabhupada tells us, if we take to Krishna consciousness, then all of these reactions can be stopped. И Шрила Прабхупада говорит нам, что как только мы принимаем сознание Кришны, все эти последствия наших грехов мгновенно прекращаются. And Prabhupada quotes Rupa Goswami. Rupa Goswami gives evidence of this from the Srimad Bhagavatam, from the Uddhava Gita, which is there in the 11th canto of the Srimad Bhagavatam. И Шрила Прабхупада здесь цитирует Рупу Госвами, который приводит стих из 11-й песни Шримад Бхагаватам из Удава Гиты. Удава is one of the very intimate associates of Lord Krishna, particularly when he was in Dwarka. Удава was there. И Удава очень близко общался с Кришной, особенно в Двараке, когда Кришна был там. Uddhava is a friend of Lord Krishna, but at the same time he never thinks himself as being equal to Krishna. Uddhava это является другом Кришны, но он никогда не думал о себе как о равном Кришне. For example, when Krishna would sit, Uddhava would never sit on the same level as Krishna. He would always sit lower than Krishna. Например, когда Кришна сидел, Удава никогда не садился на тот же уровень, что и Кришна, он всегда садился ниже. Udava had a bodily appearance almost exactly like Krishna. You had the same features, the same beauty, the same he would often dress in Krishna's old cloth. И внешне Удава выглядел практически как Кришна. Он походил на него очень сильно. Иногда он носил одежду Кришны. And Udava was a disciple of Brihaspati, he was highly intelligent person. And Krishna would often ask Udava, what do you think? He would ask Udava's opinion. И Удава был учеником Брихаспати, он был очень, очень умным человеком, и поэтому Господь Кришна очень часто советовался с ним, спрашивая его мнение. But in the 11th canto, we get Krishna giving instructions to Udava, because Krishna was preparing to leave the world, and he wanted to give instructions before he left. Но в 11-й песне Шримад Бхагаватам Господь Кришна дает наставление Удаве, поскольку Кришна готовился покинуть этот мир, поэтому он хотел оставить свои наставления. So, this verse is quoted, which is a very wonderful, very powerful example of devotional service. И в этом стихе, который процитирован здесь, упоминается очень прекрасное, очень могущественное могущество преданного служения. It's just like a fire can burn to ashes unlimited amounts of fuel. So you know you have some oil or you have some combustible substance, maybe coal or something, some petrol. If we put a fire to it, put a blaze, if there's a match, then one little match can ignite the whole ocean of the fuel. И здесь в цитате говорится, что преданное служение подобно огромному пламени, которое способно поглотить любое количество дров. Это подобно тому, как мы берем какое-то масло или уголь или топливо. И используем его для разжигания костра, достаточно всего лишь одной спички, чтобы это огромное количество топлива сгорело. And devotional service in the same way can burn up all the reactions of sinful activities. И подобным же образом преданное служение может полностью сжечь все последствия греховных поступков. And Prabhupada supports this, describing the how in the Bhagavad Gita, Arjuna was also worried about sinful reactions.
И Шрила Прабхупада здесь пишет, что в Бхагавад-гите говорится, насколько Арджуна тоже беспокоился о греховных реакциях. Бхагавад-гита, Lord Arjuna had told Lord Krishna, sin will overcome us if we slay our aggressors. Arjuna was worried about sinful reactions. И в Бхагавад-гите Арджуна говорит, что мы покроем себя грехом, если мы убьем тех, кто, убьем тех, кто нападает на нас. Он, Арджуна беспокоился таким образом о греховных реакциях. But Krishna explains to Arjuna that if he fights under the order of Lord Krishna, then there'll be no reactions. Но Кришна объяснил Арджуне, если он будет сражаться, следуя приказу Господа, то тогда он, у него не будет греховных реакций. Just like a soldier going to war, fighting on behalf of his country, he may kill people. But if he's fighting on behalf of his country, he's not a murderer, he's a hero. И это подобно тому, как солдат идет идет на войну, защищать свою страну, то в этом случае он не является, и он убивает там людей, и в этом случае он не является убийцей, он является героем. Okay, go ahead, Rupa Goswami. Шрила Рупа Госвами приводит еще один стих из третьей песни Шримад Бхагаватам 33.6, в котором Девахути обращается к своему сыну Капиладеви. «О мой Господь, есть 9 различных видов преданного служения, начиная со слушания и повторения. Каждый, кто слушает о Твоих играх, воспевает Твою славу, кланяется Тебе, думает о Тебе, выполняя таким образом один из 9 видов преданного служения, даже если он рожден в семье собакоедов, низших из людей, немедленно становится достоин совершать жертвоприношение». А раз так, можно ли представить, чтобы человек, действительно занятый преданным служением в полном сознании Кришны, оставался нечистым? Этого просто не может быть. Тот, кто занят деятельностью в сознании Кришны и преданном служении, несомненно очищается от всей скверной материально-греховной деятельности. Таким образом, преданное служение действительно способно уничтожить любые последствия греховных поступков. Но несмотря на это, преданный всегда тщательно избегает греховных поступков. Это отличительное качество преданного. Итак, Шримад Бхагаватам утверждает, что занимаясь преданным служением, даже рожденный в семье собакоедов получает право выполнять обряды, рекомендованные ведами. Имеется в виду, что люди, рожденные в семьях собакоедов, как правило, не имеют права совершать яги, жертвоприношения. Жрецы, отвечающие за исполнение обрядов, рекомендованных в ведах, относятся к сословию брахманов. Люди, не принадлежащие к сословию брахманов, не имеют права исполнять эти обряды. Okay, so Prabhupada is quoting these very famous verses from the, again from Devahuti. This time Devahuti is speaking to her son, Kapila Muni. And Devahuti has already received instruction from Lord Kapila. И здесь Шрила Прабхупада опять цитирует ту же главу Шримад Бхагаватам, в которой Девахути обращается к своему сыну в тот момент, когда она уже получила от него наставление, получила наставление от Капиладевы. And she is describing that it doesn't matter what kind of family you're born in, even if it's a family of dog eaters, it doesn't matter. Yeah. It's not important. Yeah. И здесь она говорит, что неважно, в какой семье ты родился, даже если это рождение было в семье собакоедов, это неважно. But if you're engaged in devotional service, if you're chanting the holy name, or if you're doing some kind of service, maybe offering obeisances, some kind of devotional activities, then you're qualified to perform a Vedic sacrifice. Но если человек занимается преданным служением, например, повторяет святые имена, или приносит свои поклоны, или какие занимается другими видами преданного служения, то он немедленно становится достойным совершать ведические жертвоприношения. This is the power of devotional service, just like this, just like you turn on the light.
And one flick of the switch, immediately all the darkness is gone. И таково могущество преданного служения. Это подобно тому, как, что когда вы включаете свет, как только вы переключаете выключатель, то немедленно уходит вся темнота. So devotional service is like that, just like turning on the light. All the maya, all the sinful reactions, all the ignorance is all removed by the devotional service. И преданное служение подобно тому, подобно включению свету. Как только мы включаем свет, вся майя, все невежество, все греховные реакции тут же уничтожаются. Of course, there is quality in performing devotional service. Конечно, в преданном служении есть качество. There has to be the right attitude in performing the activity of devotion. И в преданном служении должно быть правильное настроение. Yeah. We have to understand it's not all the same. One person's chanting the holy name and another person's chanting the holy. Their chanting may appear to be the same, but they can be on totally different levels. То есть мы должны видеть это различное отношение к преданному служению. Один преданный может действительно воспевать святое имя, а другой внешне тоже может воспевать святое имя, но на самом деле он находится на полностью другом уровне. But we should understand that if we are sincere, if we are genuine in our efforts to do service to Krishna, then it will have the proper effect. И мы должны понимать, что если мы искренне, если мы неподдельно, реально действуем в служении Кришне, то эффект будет очень могущественным. So we can get freed from the reactions to sinful activities, and it should be that the devotee is very careful never to commit any more sinful activities. И пытаясь освободиться от последствий своих греховных поступков, мы должны быть уверены в том, что мы, преданные, не совершаем новых грехов. If we simply think that, oh, I'll do some devotional service, then I can do my sins, and then I can always do more devotional service, and then it doesn't matter, I'll keep on doing sins. И если мы, например, занимаемся преданным служением, и при этом думаем, ну, я могу совершать греховные поступки, потому что потом я смогу еще больше заняться преданным служением и аннулировать свои грехи. So that kind of devotee, he's a cheater. He's not genuine in his attempt devotion to Krishna. И такого рода преданный является обманщиком. Он не является искренним в служении Кришне. A devotee is very careful to avoid sinful activities. Поэтому преданный очень осторожен в том, чтобы избегать греховных поступков. And if we do the devotional service in the proper mood, then we can also do the Vedic sacrifice. И если мы совершаем преданное служение в надлежащем настроении, тогда мы можем проводить ведические жертвоприношения. Prabhupada describes that usually to perform a Vedic sacrifice, you should be born in a family which is brahminical. Если Прабхупада говорит здесь, что обычно, чтобы для того, чтобы проводить жертвоприношение, человек должен быть рожден в брахманической семье. If one is not a brahmin, he's not usually allowed to perform these kind of Vedic yagyas. Если человек не является брахманом, обычно ему не позволяют проводить эти ведические яги. But according to the scripture, this verse in the third canto,
spoken by Devahuti that says that if you have done devotional service, then you can perform the Vedic Yajna. Но в соответствии с этим стихом, который приведен в третьей песне Шримад Бхагаватам, где Девахути нам говорит, что если ты занимаешься преданным служением, то ты можешь проводить такого рода яги. Go ahead. Человек рождается в семье брахмана или в семье собакоеда в зависимости от своих поступков в прошлом. Если он родился в семье собакоеда, это значит, что в прошлой жизни он много грешил. Но если такой человек становится на путь преданного служения и начинает повторять святые имена Господа, Хари Кришна, Кришна Кришна, Хари Хари, Хари Рама, Хари Рама, Рама Рама, Хари Хари, то даже он получает право совершать ведические ритуалы. Это значит, что все последствия его прошлых грехов мгновенно уничтожаются. So the birth. Our birth is an indication of our sinful past. Таким образом, наше рождение является индикатором наших прошлых грехов. But that these sins can be immediately nullified by the chanting of the holy name. Но эти грехи могут быть немедленно уничтожены благодаря повторению святого имени. Immediately doesn't take any, but again, the holy name must be chanted with quality. Немедленно, однако, опять-таки, здесь следует упомянуть, что святое имя должно быть, должно повторяться квалифицированно. It's not just anybody chants. There has to be that real mood of devotion. То есть это не значит, что оно может повторяться кем угодно. Должно быть правильное, реальное настроение преданности. So we're trying to cultivate the mood of devotee, but it takes some time. И чтобы развить умонастроение преданного, нам понадобится некоторое время. It is not an easy thing that we can immediately change our nature and become devotees. И это достаточно непросто изменить свою природу и стать преданным. But it's important we make the attempt. Но очень важно, что мы прилагаем усилия. This is proper use of the human life. Это истинная цель человеческой жизни. Go ahead. В Падмапуране говорится, что последствия греховных действий могут быть четырех видов. Еще не принесшие плодов, находящиеся в форме семени, уже созревшие и почти созревшие. Там же говорится, что для тех, кто предался Верховной Личности Бога, Вишну, и занялся преданным служением Ему в полном сознании Кришны, все эти последствия немедленно уничтожаются. So we're getting a more analytical description of the effects of sinful activities. И здесь у нас разбиваются последствия греховной деятельности. Right. Different stages of the effects of sins. Различные стадии эффекта грехов. Number three, the effect which is already mature, that's visible. И номер три, это грехи уже созревшие, которых становится видно. The other effects are not visible yet. The fourth one, no, almost mature, not yet mature. Другие же грехи мы еще Другие же последствия греховных поступков мы еще не видим, как, например, четвертое, почти созревший. Number two is laying as a seed. The seed is not yet fructified. Второй вид – это грехи, которые находятся в форме семени, они еще не проросли, не проявились. Number one – not yet fructified. И еще один первый вид – это греховные действия, не принесшие плодов. So,
Prabhupada is making the point that devotional service, when it's performed properly, it can destroy all these four different stages of sinful reactions. И Шрила Прабхупада здесь утверждает, что когда преданное служение совершается должным образом, оно может уничтожить все эти виды греховных реакций. That means even number three, the effects which are already mature, they can be changed, they can be nullified by devotional service. Это значит, что третий вид этих последствий, уже созревшие, они могут быть аннулированы или изменены нашим преданным служением. For example, one may be blind. He may get, but if he does devotional service properly, he may get his eyesight back. Например, если кто-то слеп, если он занимается должным преданным служением должным образом, то он сможет вернуть себе зрение. Or one may be very diseased, a very unhealthy condition of life, but his disease can be cured by devotional service. Например, у кого-то очень много болезней, больное тело, но благодаря преданному служению он может исцелиться. But takes very special, powerful quality of devotion. Но это требует очень особого, очень могущественного, и в этом заключается очень особая могущественная сила преданного служения. Okay, go ahead. Под почти созревшими последствиями подразумевается страдания, которым мы подвергаемся в настоящем, а под теми, которые находятся в форме семени, подобные семени греховные желания, хранящиеся в глубине сердца. Санскритское слово «кутам» означает почти полную готовность принести семя или плод. Незрелые последствия – это те, которые еще не пустили ростки. Из этого утверждения Падма Пурана явствует, что материальное осквернение может проявляться в очень тонкой форме. Его начало, его плоды и результаты, и то, как каждый пожинает эти плоды в форме страданий – все это звенья одной великой цепи. Когда человек заражается какой-либо болезнью, часто бывает очень трудно установить ее причину, ее источник и определить течение и страдания, которые приносит эта болезнь, не появляются внезапно. На это нужно время. В медицинской практике, в профилактических целях, чтобы предупредить развитие инфекции, врач вводит вакцину. Деятельность сознания Кришны является такой двойственной вакциной, предотвращающей прорастание всех семян наших греховных поступков. Okay, so Prabhupada is describing to us the complex nature of these sinful reactions and the effects of the sins. Есть, Шрила Прабхупада здесь говорит о том, что есть комплексная природа этих всех реакций на наши греховные поступки. Sometimes we ask, why am I suffering? Why this happened to me? It's not so easy to just say immediately the cause of the punishment, cause of our suffering. Иногда мы спрашиваем, почему я страдаю, почему это происходит со мной, и на самом деле очень сложно установить причину наших страданий. It may come from previous life, it may come from this life, it's not sure. Это может прийти из нашей прошлой жизни, а может и быть результатом поступков в этой жизни, мы не знаем. We have to understand, however, that there are these different stages of sinful effects. Однако мы должны понимать, что существуют эти различные уровни греховных действий, эффектов от греховных действий. Right. We have the seed stage. You have the seed, but even before the seed, you have the subtle stage, which is a kutam, not yet seed, but going to become seed. Есть поступки, которые находятся в форме семени, однако до этого уровня существует уровень куты, когда семя только собирается проявиться. So,
one may perform some activities, one may do some atonement to try to counteract sinful activities. Кто-то и человек может делать какие-то действия, чтобы предотвратить последствия греховных поступков. So, doing some atonement, for example, giving charity or making a vow, maybe reducing one's eating, something like this. This is a kind of atonement for maybe for sinful reactions. И, скажем так, такого рода противоядие к на последствия греховных поступков – это сделать какое-то пожертвование. Charity and what else? Doing some penance, making some vow. Допустим, сделать какое-то пожертвование, дать какой-то обет. One may take a vow not to eat so much, to reduce the eating. Например, кто-то может дать обед, допустим, что-то не есть и уменьшить дозу того, что он кушает. Maybe like that. Now in Chaturmasya, one may make a vow to do more chanting. Сейчас в Чатурмасе кто-то может дать обед, повторяю. So we're trying to counteract the reactions of our sin. Таким образом, мы пытаемся предотвратить реакции наших греховных поступков. So, sometimes we can stop the effects of things which are mature, but we cannot stop the things like which are still in the stage of they're still very subtle, they're not yet manifest. So you can't take them away, you can't stop them. И иногда мы можем устранить последствия тех греховных поступков, которые уже созрели, но мы не можем устранить последствия тех греховных поступков, которые еще находятся, которые находятся в очень тонком, непроявленном состоянии, не достигшем состоянии семени. Yeah, you may be able to stop the things, the reactions which you're suffering at present, but there's still more things waiting to become manifest, not yet manifest, and you will have to suffer for them in the future. И возможно, у вас есть возможность остановить при устранить последствия греховных поступков, от которых вы страдаете сейчас, но вы не можете устранить последствия тех поступков, которые еще находятся в тонкой форме, от которых вы будете страдать в будущем, которые еще не проявлены. And Prabhupada compares it to the disease, that it takes some time. It's not that you immediately get sick, immediately something happens, immediately the disease comes. It takes time. The symptoms come gradually, we don't notice, and then becomes more apparent that we're sick. И в связи с этим Шрила Прабхупада приводит здесь пример с болезнью, как человек не заболевает внезапно, болезнь приходит постепенно, и тогда очень трудно установить ее причину. Go ahead. В этой связи Шукадева Госвами в шестой песне Шримад Бхагаватам 2.17 рассказывает историю о Джамиле, который начал жизнь как порядочный и благочестивый браман, но в ранней молодости был развращен проституткой. В конце своей порочной жизни он произнес имя Нараяна, Кришна, и этого оказалось достаточно, чтобы он мог спастись, несмотря на свои многочисленные грехи. Шукадева отмечает, что аскетизм, благотворительная деятельность и выполнение обрядов способствуют уничтожению последствий греховной деятельности. Однако все это не устраняет семена греховных желаний из сердца человека, что доказывает случай с Аджамилой. Семена греховных желаний могут быть уничтожены только в том случае, если человек обретет сознание Кришны. А это совсем не трудно сделать, последовав совету Шри Чайтаньи Махапрабху и начав повторять Махамантру, мантру Хари Кришна. Иначе говоря, пока человек не встанет на путь преданного служения, он не сможет полностью очиститься от последствий своей греховной деятельности.
And so the example of Ajameya is very appropriate in this connection because he shows the power of chanting the holy name. И в данном случае очень уместен пример с Аджамилой, поскольку он показывает силу святого имени. Ajameya was a sinful person. He was sinful. He did a lot of sins. He was a drunkard, he was a thief, he was a womanizer. И Аджамила был очень греховен. Он пил, он воровал, он прелюбодействовал. But somehow he had a child, the youngest child, and he gave the child, that child the name Narayan. Но так или иначе, у него был ребенок, младший сын, которого он назвал Нарайной. So it happened that the point where Ajameya was going to die, the Yamadutas had come to arrest him. И когда Аджамила уже находился на пороге смерти, Ямадуты пришли, чтобы схватить его. And seeing the Yamadutas coming to arrest him, Ajameya was very afraid. And he called out in fear, he called for his son to come and help him. He called out to Narayan, please come, please take me. И увидев Ямадутов, Аджамила очень испугался, и он в великом страхе закричал Нараяна, начал звать своего сына. Нараяна, пожалуйста, приди, помоги мне. And it happened that on this particular occasion, that when he called the name of his son, that he also thought that Narayana is the name of the Supreme Lord. He also thought? Yes, Ajameya also remembered. И кто-то включил микрофон. Выключите, пожалуйста, дорогие преданные, чтобы не было эхо. Спасибо. И в данном конкретном случае Аджамила, когда он звал своего сына Нараяна, он также помнил о том, что это имя Бога. So the Yamadutta's job is to go to the sinful people, and Ajameya was sinful. И работа Ямадутов является то, чтобы приходить к греховным людям, и Аджамила был греховен. But he was a very special case, almost unique case. That although now sinful people usually don't chant the name of the Lord. Но это был очень особый случай, потому что обычно грешники не повторяют имен Бога. But somehow this Ajameya, he had given his son the name of the Lord. Но каким-то образом Аджамила назвал своего сына именем Бога. Although he didn't think much about it, he just somehow gave that name to his son. Он особо не думал об этом, но так или иначе он дал это имя своему сыну. But because he gave that name, because he chanted that name when he was supposed to leave the body, he saved himself from having to go to Yamara. И поскольку он повторил это имя на пороге смерти, таким образом оно спасло его от того, чтобы отправиться к Ямараджу. So, Ajameya, when he had been a young man, he'd been a brahmana, he'd been a very good person, religious person, but somehow he had become fallen. И когда в молодости Аджамила был очень хорошим молодым человеком, он был очень религиозен, но так или иначе каким-то образом он пал. But then at the end of his life, he had been able to protect himself. He had destroyed the effects of all of his sins by chanting the holy name. Но в конце своей жизни он смог защитить себя тем, что он повторил святое имя. So even the one is a very sinful drunkard or whatever, prostitute hunter, very sinful person, he can be saved through the power of the holy name. И любой грешник, будь то алкоголик, проститутка или охотник, он может быть спасен просто
с помощью повторения святого имени. But any other process will not be as effective as the chanting of the holy name. Но нет иного процесса столь же эффективного, как воспевание святого имени. Other processes will only give some partial benefit. И другого какие-либо другие виды деятельности, они дадут лишь частичное благо. But the chanting of the holy name is so powerful that it can remove all the different levels, different stages of reactions of sins. Но святое имя настолько могущественно, что оно может очистить от греха совершенного на любом уровне. So this is a very important point in understanding the principles behind the chanting of the holy name. И поэтому это очень важный момент в понимании принципа повторения святого имени. Okay, we'll stop here today. Здесь мы сегодня остановимся. Are there any questions? Есть ли какие-либо вопросы? Yes, there is a question in the chat. Харе Кришна, Гуру Махарадж, примите мои смиренные поклоны. Вопрос. Никак не могу контролировать свой язык, чтобы вкушать только просад. И дома не предлагаю пищу Господу. Охватывает какая-то лень. Слишком хлопотно все это кажется. Но искренне желаю следовать шастре и наставлениям ачарья, вкушать только просад. Харе Кришна, спасибо. Hare Krishna, Guru Maharaj, please accept my humble obeisances. I cannot control my tongue to eat only prasadam, and I don't offer the food to God at home. Just I'm getting lazy. It's too much for me. It seems to me that it's too much, but I want to follow Shastra sincerely, and I want to eat only prasadam. What to do? Well, it seems like you say you want to eat prasadam. Why don't you do it? You know, just so lazy, you don't want to offer it? Вот вы сказали, что если вы хотите вкушать просад, почему вы это не делаете? Настолько ленивы, что не можете это предложить? It's not a big thing to offer the food, you know, it only takes a minute or two to wash the food, to prepare it properly, and then put it in front of Lord Krishna and chant the holy name. На самом деле это не так хлопотно. Вам нужно потратить минуту для того, чтобы налить воды и помыть фруктов и предложить это Кришне. Yeah, sometimes it feels like it's too much, but if you eat the food simply on behalf of Krishna, understanding that this is Krishna's food, that this is given by the grace of Krishna, and that it's actually all his, and we take that food in consciousness of Krishna, then that will help. И если вы принимаете еду с осознанием того, что это великое благо, это милость Кришны, это то, что он вкушал, это его милость, это на самом деле его, то мы тогда становимся более осознанными, и это нам помогает. Sometimes, you know, some simple foods we may take, we may just simply chant the name, we may simply say Shri Vishnu, Shri Vishnu, Shri Vishnu. You may take some kind of fruit like that. И, например, если иногда какую-то простую пищу мы можем предложить просто с помощью мантры Ом Шри Вишну, Шри Вишну, Шри Вишну, например, фрукты какие-то.
We should chant a prayer given by Bhaktivinoda Thakur, the Sharara Avijja Jao, that prayer which we all know. И мы должны прочитать молитву, которую дал нам Бхактивинода Такур, этот Шарира Абидья Джал, та молитва, которую мы все знаем. These things, it's just a habit, you know, you just have to develop the habit to do these things. You don't have to think about it. И все эти вещи, это всего лишь привычка. Вам нужно довести ее просто до этого уровня, до уровня привычки. В этом нет ничего сложного. Это просто привычка, и не стоит думать об этом как о нечто большем. But when you do it the right way, when you make the offering the proper way, then you feel better about it. You actually can understand that this is real prasadam. Но вы, когда вы это делаете в должном настроении, когда вы делаете подношение должным образом, то тогда к вам приходит более лучшее понимание, вы начинаете осознавать все это. You do things the proper way. You know you're pleasing Krishna. And when you do it without the proper, when you do it without offering, then it's not pleasing to Krishna. И когда вы делаете все должным образом, предлагаете пищу, то вы знаете, что таким образом вы удовлетворяете Кришну. А когда вы пищу не предлагаете, то Кришна не удовлетворен. Do you want to do devotional service? That's the point. That if we're serious about doing devotional service, then we will offer. И смысл в том, что насколько вы серьезны в преданном служении. То есть, если мы серьезны в этом, тогда мы будем предлагать пищу. At least we should think, this is all Krishna's, that's given to me by the grace of Krishna. I'm accepting on behalf of Krishna. И по меньшей мере мы должны думать, что все это принадлежит Кришне. Я все это принимаю ради Кришны. That I have to do service for Krishna, so I'm taking this prasadam so that I can do more service for Krishna. Но я должен служить Кришне, и вкушая этот прасад, я занимаюсь служением ему. So you know yourself what you're supposed to do, you just have to do it. И вы сами знаете, что что вы должны делать, что вы считаете, что необходимо сделать, так делайте это. You don't have to take a long time to make the offering, but you do have to do something. Не нужно занимать какое-то большое время подношениями, делайте хотя бы что-то. So you have to just try to develop that. You have to force yourself. In the beginning, you have to force yourself, but gradually it becomes a habit. You can do it without even thinking. You know, this has to be done. И вначале вы должны совершать эти попытки. В самом начале вы должны заставлять себя делать это, но со временем, до тех пор, пока это не станет привычкой. И когда это станет привычкой, это будет уже легко, и вы будете просто знать, да, это просто нужно сделать. It's a very simple, basic activity of devotion to offer food. И на самом деле предложение пищи — это... Это очень простая, какая-то очень базовая деятельность в преданном служении. And when we eat food offered to Krishna, then we get the benefit, we get the purification. И когда мы вкушаем пищу, предложенную Кришне, тогда мы получаем благо, мы получаем очищение. But if you don't offer it, then you're simply a thief. Но когда вы не делаете эти подношения, то вы являетесь просто вором. One day you get arrested, you get punished for thieving.
И однажды вы будете наказаны за воровство. So we should be careful. Поэтому мы должны быть осторожны в этом. Окей, Харе Кришна. Харе Кришна, the next question. Харе Кришна, ваше святейшество, как захотеть вернуться к Кришне, как эту цель жизни сделать своей? Харе Кришна, the question is that how to develop the desire to come back to God, to come back to Krishna, how to make this desire the goal of my life. You have to hear more about Krishna and about the spiritual world. You have to hear about Krishna's pastimes, and you have to want to enter into these pastimes and take part in them. И чтобы это сделать, нужно больше слушать о Кришне, о его играх, больше слушать об играх о его царстве, чтобы захотеть присоединиться к этим играм и захотеть оказаться там. Just like you hear about somebody going to America and you think, oh, I want to go, and you know, they tell you everything about America and you think, oh, it sounds wonderful, I have to go. So the same way if we hear about the spiritual world. Это подобно тому, как, допустим, например, кто-то вам рассказывает об Америке, да, и вы думаете, о, я хочу туда поехать, вам рассказывают в Америке то, в Америке это, и вы проникаете с желанием поехать туда. То же самое работает и с духовным миром. So we have to hear more about Krishna, we have to meditate more on that place, then we will want to go there. И то есть мы должны больше должны больше слушать о Кришне, медитировать об этом месте, тогда нам захочется попасть туда. And we should also hear about how miserable this place is. We should want to get out from this place. И мы также должны слушать о том, насколько это место наполнено несчастьями, и мы должны хотеть покинуть это место. Mm-hmm. Another question? Еще вопрос есть? Да, Харе Кришна. Хотела спросить Гуру Махараджа по поводу прекращения страданий, да, что определение преданного страдания, это же можете сразу перевести, а? То есть определение предложения, что немедленно мы получаем освобождение от материальных страданий. The question is that definition of devotional service is that we immediately get free from distress. No. Оно начинается с садхана бхакти, но в то же время очень многие преданные, они страдают, хоть у них есть посвящение, они заняты в храме служением, но они в печали. В чем причина? Еще раз, самое начало. Преданность на садхана бхакти. Devotional service begins with садхана бхакти. But a lot of the devotees, they are engaged in devotional service, they have initiations, they serve in the temple. И вопрос в чем? Опять же? Но они продолжают страдать. То есть они сами признают, что они все в печали и страданиях. У них не прекращается их страдания. В чем причина? But all they say that they are still suffering. Their suffering don't stop yet, and what is the reason of all this? Their suffering doesn't stop. Maybe they're hanging on to their material life, to their material attachments. Возможно, потому что они все еще цепляются за материальную жизнь, за какие-то материальные привязанности.
They're bringing all their material problems with them into Krishna consciousness. Они приносят свои материальные проблемы в сознание Кришны. We have to leave everything behind. They have to just let go of the material world and take shelter of Krishna. Мы должны все оставить позади, просто отпустить этот материальный мир и принять прибежище у Кришны. When they're engaged in devotional service, they're not suffering. Когда они вовлечены в преданное служение, они не страдают. The suffering comes as soon as they stop serving, because then they listen to their mind. Страдания приходят, когда они прекращают заниматься преданным служением, ибо тогда они слушают свой ум. Within their mind, they still have so many thoughts and desires for enjoying material life, so they feel suffering. И внутри своего ума у них столько мыслей и желаний, каких-то материальных же наслаждений, поэтому они продолжают страдать. But when they simply engage in devotional service, then they can feel joyful, they can feel blissful. Но когда они просто вовлечены в преданное служение, тогда они чувствуют радость и милость. Чувствуют эту благодать. They have to keep serving Krishna. They can't just stop. They have to fully engage in Krishna's service. Они просто должны продолжать служить Кришне. Они не должны останавливаться. Они должны полностью себя вовлекать в служение Кришне. Then there's no more suffering. Тогда страданий больше не будет. The suffering is in their material life, not in their... ...который мог бы нести уже сантименты. То есть они входят в храм на автомате, но общение, вот это вот, это шесть видов преданного служения любовного нету. Они сердце не открывают дальше. Maybe, can it be the reason of this in that point that they have no... they didn't accept any elder person or any guidance, and they don't have six points of loving exchange with the devotees. May it be the reason or not. Например, Кришна-кахи, философии, да, вот этой основы нет, а внешняя деятельность нет, а внутренняя они не зреют. Внешнее что? Еще раз повторите, может, плохо скажу. Внешняя деятельность тела есть, но внутренней основы философской нет. For example, they have, they don't have enough philosophic base, but they have only outer activity. Maybe because of this, they have only external activity, like devotees. But inside, they have no philosophic base, for example. Maybe like this? Well, the philosophical base will come gradually. The main thing is that they have to engage in service to Krishna. И философская какая-то база, она придет постепенно. Основное заключается в том, что они должны быть вовлечены в служение Кришне. They have to chant and dance. It's very important. Они должны воспевать и танцевать. Это очень важно. Join the Sankirtan party and go and chant and dance. Присоединяться к Санкиртане, воспевать, танцевать. And when you're read Prabhupada's books regularly. Take shelter. Go and read the books again and again. Here. Регулярно читать книги Шрилы Прабхупады, принимать в них прибежище, снова и снова слушать. The suffering is in the mind because your mind is not engaged in Krishna's service. И все страдания существуют в уме, поскольку люди не вовлечены в служение Кришне. So it's not just, you know, the six types of loving exchange. It's not that
oh, you need a mentor, something. What you need is to be fully engaged, that you need to be eager for service, you need to be active, keep yourself engaged. Дело не в том, что у них нет этих шести видов любовного обмена, не в том, что у них нет какого-то наставника. Это просто значит, что они не вовлечены полностью. То есть человек должен быть полностью вовлечен в служение Кришне. Just like in Dwarka, Krishna has many wives, and his wives are always cleaning the palace in Dwarka. Even though there's no dust, there's no dirt there, but still there every day they're cleaning palace because they like to be engaged in Krishna's service. И, например, в Двараке у Кришны было очень много жен, и все жены каждый день мыли свои дворцы, несмотря на то, что там не было никакой грязи, они их мыли только потому, что они хотели быть вовлечены в служение Кришне. So we have to keep ourselves busy in Krishna's service. This is really the most important thing. И еще вопрос, не понимаю, как понять, способны полностью быть вовлеченным 24 часа, значит. And there is another question of Mataji. I don't understand how to be absolutely involved in devotional service. It means 24 hours? What? Yes, you can also sleep for Krishna. That you take rest for Krishna. Да, это так и значит. То есть вы должны даже спать для Кришны, отдыхать для Кришны. Yeah, 24 hours a day you can be in Krishna consciousness. You eat and sleep for Krishna. You decorate yourself for Krishna. You dress nicely for Krishna. Да, можно быть 24 часа заниматься, быть вовлеченным в служение Кришне. Вы едите для Кришны, отдыхаете для Кришны, украшаете себя для Кришны, одеваетесь для Кришны. You do everything for the pleasure of Krishna. Вы все делаете для удовольствия Кришны. Well, you have to think like that. Reading the books, read out loud, read aloud, let everyone hear, try to share the knowledge, let them hear the book. Например, читать книги, делать то, что Кришну радует, читать книги и читать при этом громко, чтобы другие слышали, то есть давать им возможность тоже слушать то, что написано в книге. When you cook prasadam, invite people, come and eat. Prasadam is now ready. Food is available. Please come and eat. If you'd like to take prasadam, it's available. И, допустим, когда вы готовите прасад, когда он уже готов, приглашайте к себе людей, чтобы они приходили и вкушали. Кому нравится есть прасад, пожалуйста, приходите, все на столе. Just keep yourself, keep your mind active in Krishna's service. Просто задействуйте свой ум постоянно, то есть продолжайте его держать в этом состоянии служения Кришне. There's always a lot of things to do for service to Krishna. В служении Кришне всегда есть много дел. There are so many books to read. There's so many rounds to chant. Так много книг для прочтения, так много кругов, чтобы воспевать. Clean the temple again and again. Мойте храм снова и снова. The problem is the mind. You're not. Вся проблема в уме. You're not really suffering. If you're engaged in devotional service, you cannot suffer. И на самом деле, если вы вовлечены в преданное служение, то вы не страдаете. But in your mind you may think you're suffering. Но в своем уме вы можете думать, что вы страдаете. Okay. Any other question? Есть ли еще вопросы? Да, можно я задам? Да, Матвей. Хари Кришна, примите, пожалуйста, мои поклоны. Благодарю за лекцию. У меня вопрос, связанный вот с преданным служением, когда, ну, вы вроде, я
и делаю вроде бы все, но в итоге я уже и предлагаю Кришне, и вот Кришна тебе там, и вот все по милости духовного учителя. Но в конце все равно у меня приходит чувство, что я делаю это для себя. Ну, то есть вот сказали же, что сознание Кришны не страдает. Я думаю, ну классно, не буду страдать, буду вот это делать. И получается, что как бы для Кришны-то там и нет. Вот. Я хотела спросить, может быть, это какой-то промежуточный этап, да, что сначала для себя те же круги, но на автомате я все вот стараюсь говорить, да, вот так вот, как сказали, нужно так говорить, для Кришны, Кришна, для тебя, все по милости. Но внутри вот это вот сидит, что ну какой для Кришны? Ну, конечно, не для Кришны. Вот, то есть такое сознание. Такой вопрос, что это когда-нибудь кончится? Когда-нибудь будет для Кришны? And the question that yes, I engage myself in devotional service. I do everything for Krishna. I offer everything to Krishna, and I always think that anything that has happened is because of the mercy of my spiritual master. But at the same time, inside, I do it only just externally. Without any thinking, just for example, our senior devotees just taught me about it, and I just said, "Oh, it's because of the mercy of my spiritual master, or Krishna, please take it." I'm not really think like this inside. Really, I think that I understand inside that it's not for Krishna, it's for me. I do all these things for me, and is it some stage of the devotional service, and will it stop sometimes? Yes, yes, it will stop. Some if you go on, you have to go on reminding yourself. You have to go on. It's Krishna. It's for Krishna. It's the mercy of Krishna and Guru. Like you have to constantly remind yourself. Because that selfish nature is there within us, that's the disease. But we have to get over that disease. Вы просто должны продолжать это напоминать себе, продолжать напоминать, что все это по милости Кришны, что все это для Кришны, все, что все это по милости духовного учителя, потому что эта эгоистичная природа, находящаяся внутри нас, она подобна болезни, и мы должны постоянно проговаривать это, напоминая себе, что все приходит по милости Кришны и духовного учителя. We have that mentality, we're conditioned souls, we're thinking, I'm the doer, I'm the enjoyer. That's the disease. И у нас есть этот менталитет обусловленной души, и мы думаем, что я контролирующий, я делатель. But you don't just simply say it's Krishna's. We actually give it to Krishna. We give the credit to Krishna. И мы на самом деле не говорим. We don't say that it is Krishna's. We don't just simply say it's all Krishna. We have to actually give to Krishna. И на самом деле мы не просто должны говорить, что все это Кришна. Мы должны отдавать это Кришне. Just like when you cook, you can say, well, it's all prasadam, but we have to offer it to Krishna. То есть, когда вы готовите, вы не говорите, что вот, это все прасад. Нет, мы должны предложить все это Кришне для того, чтобы это было прасадом. So the realization will come gradually. You go on doing it gradually, you'll realize. И постепенно, вы просто продолжая делать это, постепенно к вам придут реализации. We'll take some time. Это займет какое-то время. Because we are conditioned souls, conditioning. We've been in the material world a long time. It's going to take some time to get over the disease.
И поскольку мы объявили обусловленной души, мы находимся в этом материальном мире очень долгое время. И для того, чтобы преодолеть это, преодолеть эту болезнь, нам понадобится какое-то время. So you have to keep hearing, you have to keep reminding yourself. Поэтому вы должны продолжать слушать, должны продолжать напоминать себе. Hare Krishna. Hare Krishna. Hare Krishna, спасибо большое, Татьяна. Передайте, пожалуйста, огромную благодарность. Вот благодаря этим лекциям по субботам вот у меня начало меняться. И я прям чувствую огромную милость Махараджа, и вот мои поклоны самые низкие Махараджи. Спасибо большое, Харе Кришна. Thank you very much, Guru Maharaj. Due to this Saturday lectures, I changed a lot. Thank you very much. Oh, thank you. Спасибо вам. Можно вопрос еще? Можно спросить? Да, давайте вот Матаджи первая. Можно вот Матаджи первая, она что-то сказала, а потом вы давайте, хорошо? Матаджи. Да, прекрасно. Там еще в чате есть вопрос. Хотела спросить вот про Санкиртану. Просто он меня тревожит. Мы стали ходить на Санкиртану, и вот на Санкиртане мы распространяем не только книги Шрилы Прабхупады. Просто там Матаджи хочет распространять журнальчики бывшего члена ИСККОН. Он оставил ИСККОН, он был с посвящением, но перестал быть членом ИСККОН и выпускает свои журналы. Там и Шрила Прабхупада есть, и другие махараджи, но он уже ушел из ИСККОН. У него косвенная проповедь просто про здоровье и про деньги. Зачем эти... Ну вот, хотела бы услышать, что скажет Гуру Махараджа. Нужно ли распространять такие журналы, вы имеете в виду? Ну я, конечно, знаю, что не надо, но я хотела бы услышать Махараджа, почему вот так вот. Мы же только книги Шрила Прабхупада распространяем. То есть, почему люди распространяют журнал? Ну, конкретнее вопрос просто. Почему люди распространяют такие журналы или что? Скажите всю историю, да, потом скажите. Мы же должны распространять только с ней книги Шрилы Прабхупады. Да, почему люди тянет распространять что-то другое? Why not she's going for Sankirtana and she distributing not the books of Srila Prabhupada, she distributing the magazines of former member of ISKCON, and these magazines are about health and so on themes, like health or psychology or something like this. So why is this happen? Матаджа? Книги тоже распространяем. То есть у нас в руках книги, и она говорит, мы еще будем те журнальчики тоже распространять. А, то есть да. Вы тоже там участвуете в этом? Да, да, мы ходим туда и вот так вот. В Раджарани Матаджи and that Матаджи that I've told, they just go to Kirtana together, and they distribute the books of Srila Prabhupada, and that Mataji said, let's distribute that magazines. What should we do? What should I do in such a case? You should tell her, no, we don't want to distribute that magazine. It's not Krishna consciousness. We want to give people Krishna consciousness. Просто нужно сказать, что ну, мы не хотим распространять эти журналы, поскольку в них нет сознания Кришны. Мы хотим давать людям сознание Кришны. We're giving the holy name, we're performing the Sankirtan, we're giving Lord Chaitanya's movement by chanting the holy name. We want to give them also the knowledge behind the Sankirtan movement, which is there in Prabhupada's books. И движение Господа Санкиртана — это распространение Святого Имени, и занимаясь Санкиртаной, мы не только распространяем Святое Имя, но также распространяем знания, которые содержатся в книгах Шрилы Прабхупады. We want to give people the real thing. Why give them something less than the real thing? Why cheat them? Give them the best thing you can give them. И мы хотим давать людям только лучшее, почему мы должны обманывать их? You give them the magazine about health,
The body is going to get sick and diseased and die one day anyway. You cannot save the body. Вы даете им какую-то информацию о здоровье, но это все как бы относится к телу. Когда-нибудь тело заболеет, состарится и умрет, и вы ничего не сможете с этим поделать. Вы не можете спасти тело. But if you give them Krishna consciousness, you can help them to get free of birth and death. Но если вы дадите им сознание Кришны, это поможет им освободиться от рождения и смерти. So I don't know why this woman is allowed to distribute these books, this magazine. It's nothing to do with Krishna consciousness. Doesn't do any good for anybody. Ну, я не знаю, насколько этой же, ну, Матаджи разрешили эти распространять эти книги, позволительно ли это делать, если они не содержат ничего, что связано с сознанием Кришны. We're doing, the devotees are doing Sankirtan, they're chanting the holy name, they're giving the holy name. Why not give them Krishna consciousness? Mataji said that there is in these medicines, this devotee, this former member of ISKCON, he writes about Srila Prabhupada, but he's former member. He was initiated. Mm-hmm. So? So just some articles about Srila Prabhupada and a lot of different things about health and so on and so on. Yeah, but it's not real Krishna consciousness. Why you want to give it? Да, даже если в журналах там есть Прабхупада, но если это как бы косвенная проповедь, там нет сознания Кришны, почему тогда вы хотите это все распространять? Are you just giving it out free? It's free, is it? You give it away free to everyone? Вы раздаете эти журналы бесплатно всем? Да, она говорит, да, эти журналы пришли целая пачка, а вот она говорит, будем раздавать бесплатно эти журналы, чтобы привлечь людей. Yes, this Mataji just told that she has a lot of these magazines and they give it free to people to invite them, to attract them. Well, If she wants, you know, she can give it out, but you want to give Prabhupada's books at the same time. Если она хочет, ну, она может их распространять, но просто вы в это же время просто распространяете книги Шрилы Прабхупады. Ideally, we would begin with Prabhupada's books. And then if they're not interested in Prabhupada's books, they don't take Prabhupada's books, then you may like to give them that free magazine. Просто начинайте с книг Шрилы Прабхупады, да, заинтересуйте книг Шрилы Прабхупады. Если они не будут брать эти книги, тогда просто дайте им бесплатно этот журнал. Yes, thank you, Hare Krishna, I understood. Подождите, спросите, подождите, а если он бывший член ИСККОН, зачем ему тогда эти журналы давать, если он, наоборот, сам ИСККОН не пришел, еще и ушел инициированный ученик? Как, ну тогда это, его люди-то будут слушать его лекции, у него лекции в основном о деньгах, как стать богатым, как стать сыроедом и так далее. Ага. The question is that why we should distribute his magazines, because he just go out of our ISKCON. Yeah, we have moment. We have no. But all his lectures are about finance, how to become rich, how to eat only fruits like this, how to become vegan, such kind of lectures. Yeah, you have. So how he can get other people to the Krishna consciousness to ISKCON if he's not in ISKCON himself? Yeah, I agree. I'm saying you don't have any obligation to distribute his books. Да, я согласен. У вас нет никаких обязательств, чтобы распространять
эти журналы. But this, you say this one woman has got a lot of these magazines, so she wants to get rid of them. Да, вы сказали, что у вас в этом, ну, женщины много этих журналов, просто она хочет от них избавиться, да и все. So tell her to go on, if she wants to go on her own, let her go on her own and just give them out to people. Тогда пускай идет сама по себе и дает их просто людям, если ей хочется. She can go and stand on the street and just pass them out and get rid of them. That's not a big thing. Просто пускай идет на улицу и раздает эти журналы всем проходящим, потому что не такое большое дело. It's her problem. It's not the devotee problem. Это ее проблема. Это не проблема для преданных. Кришна, спасибо. Hare Krishna. Hare Krishna. Можно спросить? Да, пробуй. Почему, когда я слушаю лекции Прабхупады, он говорит, что такого желания действовать нет? Вот когда я слушаю лекции, он слушает ли искон? Это, хотя они говорят, что Господь говорит Прабхупада, но они как-то говорят, и это имеет свое действие, то есть активность повышается в преданном служении. Why, when I'm listening to the lectures of Srila Prabhupada, as a result, I don't want to act, as he said. But when I'm listening to the lectures of other gurus of ISKCON, they always say the same as Prabhupada says, but when I listen to their lectures, I want to act as they say. Why it is like this? It's just your mind. Your mind has built some barrier around Prabhupada's words. Made some kind of barrier that you don't want to accept what Prabhupada is saying. Это все проблема вашего ума, просто вы не хотите, он не хочет принимать то, что говорит Прабхупада. Just like some. Мне нравится их слушать. Простите, что перебиваю. Мне нравится их слушать, я их очень много слушаю. Но дальше слушание не идет, вот в чем вопрос. А вот когда слушаешь Махараджи, они как-то, знаете, как вот это невежество пробивают. То ли это из-за переводчика, то есть я не могу понять. I like to listen to Srila Prabhupada's lecture, but I only listen. I don't act like he says. But when I, or maybe it's because of the interpreter or something, or because of the translation, I don't understand. But I have a barrier. But when I listening to the to Maharajas of ISKCON, I have no this barrier and I can act as I say. Yes. Yes. Well, maybe you're thinking because Prabhupada spoke so many years ago, you know, 30 years, 50 years ago. So you're thinking what he is saying is not really relevant to you today. Возможно, когда вы слушаете Шрилу Прабхупаду, вы думаете, что он это говорил там 50 лет назад, и это не совсем соответствует той жизни, которой вы живете сейчас. You may be applying some material conception to Prabhupada's words, that you're thinking it was relevant to Prabhupada in his time, but Prabhupada's not here today, so it's not important today. Вы накладываете своего рода какие-то тогда, в прошлом, это неприменимо к вам сегодняшнему. We have to understand Prabhupada's words are on the spiritual platform. They're not nothing to do with the time.
but they're applicable at all time, in every place, in all circumstances. Вы должны понимать, что слова Шрилы Прабхупады, они находятся на духовном уровне, и их нужно понимать, принимая во внимание время, место и обстоятельства. It's a bit easier to understand when somebody is speaking today, you have a live person, somebody you know, you can relate to, so it's easier for you to accept what they say. But somebody like Prabhupada, you don't know him, you never met him, you never really saw him, so it's a bit more difficult. Конечно, вам легче всего принять слова тех людей, которые живут с вами в одном времени, которые, с которыми вы можете пообщаться, которые реальны для вас, которых вы видели, но сложнее гораздо принять слова того, слова Шрилы Прабхупады, когда вы его никогда не видели, вы не можете его спросить ни о чем-то. Конечно, это гораздо сложнее. Okay. Are there any more questions here? Есть ли еще какие-то вопросы? No more questions. Не продолжать слушать лекции Прабхупады, то есть не заменять их лекции Махараджи. Should I continue to listen to lectures of Srila Prabhupada and just not change them into the lectures of Maharajas? Oh yeah, you should continue listening to Prabhupada. You have to please. Да, конечно, вы должны продолжать. And gradually your mind will accept. It will just take some time. И постепенно ваш ум принят. Это примет это. Просто это для этого нужно время. Yeah. Okay. Еще есть вопрос. There is one question. One more question. Okay. Да. Да, Матаджа. Матаджи, есть еще вопрос? Кто-то хотел спросить. А в чате там вопрос есть про про имя. Про имя. There is one question in the chat. Харе Кришна, ваше святейшество, когда читаешь святое имя Господа, важно ли видеть в уме четко внешность Господа? Мои поклоны, Харе Кришна. Харе Кришна, Your Holiness, when we chant the holy name of the Lord, is it important to see, to imagine in our mind the appearance of the Lord clearly? Well, it's important to hear. The first thing is hearing properly. Очень важно слушать, и это является первостепенным. Gradually, the form of the Lord will come in the mind. We don't want to force that into the mind. The mind will gradually, as our chanting becomes more advanced, as we become more pure in our chanting, then from the name of the Lord, it will include also the form of the Lord and His qualities and His pastimes, one after another. They can come into the mind, but it should come naturally, not by force. Это придет видение формы Господа в уме. Это придет постепенно. Мы не должны силой помещать в свой ум образ Господа. То есть с течением времени, когда вы повторяете святые имена, ваш ум постепенно приходит форма Господа, Его качества и Его икры. Но это приходит естественным образом. Само собой, мы не форсируем это. Anyway, if you're remembering the form of the Lord,
is very nice. If you're able to think the Lord's form when you chant, very good. But you also still want to hear the holy name. В любом случае, если вы можете представить форму Господа в своем уме, когда вы воспеваете Святое Имя, это очень, конечно, хорошо, но первое, что вы должны делать, прежде всего, вы должны слушать. Yeah. Then all of these things, the form, it's all in the name. Everything is in the name. The form, the qualities, the pastimes, they all come within the holy name. И Святое Имя содержит качество, форму и игры Господа. Все находится внутри Святого Имени. So, yeah, we want to meditate on the form of the Lord, remembering the Lord's form. That's spiritual. Very nice. И если мы хотим медитировать на форму Господа, помня о нем, это духовно, это очень хорошо. Okay, Hare Krishna, thank you very much. Спасибо всем большое. So we'll stop here today. Srila Prabhupada ki. Jai. Go back to Vrindavan ki. Jai. Hare Krishna.